Привет! Сегодня мы рисуем лису масляной пастелью на акварельной бумаге. Беру вот такой темно-фиолетовый и легким нажатием набрасываю лоб, нос, шею, ушки и затылок. Закрашиваю. Беру синий оттенок и кидаю тень под голову и шею от ушей. Кирпичный оттенок наношу по всему силуэту. Важно сильно не нажимать, чтобы этот слой не получился чересчур жирным. И растираю. Где шея, немного выхожу за границу рисунка, делая пушистость. На затылке тоже торчат волосики. И ушко. Движение желательно по форме. Теперь белым цветом крашу низ мордочки и шею, показывая характерный окрас лисицы. Ушко. Вот таким желтым прохожу рядом с белым. Нажим до деталей всегда идет легкий. И сверху на лоб и нос, на всю заднюю часть. Оранжевый цвет лег у глаз и хаотичными движениями набросала по всей голове. Не забыла про торчащую шерстку на затылке. Белым цветом лучше выделяю светлый окрас, нажимая более сильно. И показываю светлые моменты на шерстке, лбу, немного на затылке и ушко. Темно-коричневым кидаю тень на место глаза, немного под голову, возле уха,
и как бы отделяя голову от шеи снизу. Черным аккуратно намечаю глаз, выделяю ближе к носу, ставлю зрачок, выделяю острый кончик слева и рисую черный носик. Выделяю черным ушко, ставлю линию посерединке. Намекаю на второе ушко и выделяю смелее. Белый блик, светло-желтый с другой стороны. Им же отрывистыми движениями, показывая будто шерстку, выделяю лоб. Недалеко от глаза и рядом с ушком немного на бровь и по всей лисичке, то тут, то там. Белым смягчила тень, серым наметила рот, черным тихонечко выделила, черное легкое пятнышко и несколько усиков, слегка касаясь. Точечки. Белым блики на носике, просто черточки. Темно-коричневым затемняю возле глаз и рисую характерную стрелку. Кирпичным уменьшила блик слева. Легким нажатием черного аккуратно выделяю стрелку. Тень под бровной дугой. Контрастные тенюшки, отделяя голову и шею. Немного внизу. Слегка под ушком. Еле касаясь, показала торчащие бровки. Черные вкрапления на белом окрасе. Светло-коричневым округлила глазик. Смягчила шерстку лба, носа под глазом. Прохожу легким штрихом по ушку и чуть-чуть снизу. Белым цветом накидала отрывистых штрихов на лоб. На границу белого и мордочки. Добавила наверх. Прошлась по носу, создавая больше объема. От глаза по щеке. Не сильно нажимая. По щеке вниз. По голове, будто рисую шерстку. Выделила ухо. Оттенки смешиваются, выделяя шею, подчеркивая пушистость лисы. Вот такая лиса получилась. Спасибо за просмотр.
и приятного творчества!